С мая месяца 23 -го года был мобилизирован в Вооруженные силы Украины. Вот, когда появились законные основания основания для увольнения, это инвалидность второй группы моей матери, вот. обратились я, обратилась моя супруга. В центр правовой допомоги, вот, для того, чтобы правильно были все составлены документы. Нам, юристы этого центра, помогли правильно все составить. Я подал документы своему командованию. Дело было рассмотрено во все правильные сроки, никто ничего не затягивал. Было все сделано правильно, вот, что дало возможность мне уволиться с вооруженных сил Украины по закону. На данный момент сейчас нахожусь дома.